Я проповедую сегодня на теме «Совершай свое спасение». Филиппийцам, 2 глава. Будем читать 12 по 18 стихи. 12 по 18 стихи. Филиппийцам 2. 12 стиха по 18. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более ныне, во время отсутствия моего. Подчеркните то, что следующее в вашей Библии. Подчеркните следующие слова в вашей Библии. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Еще раз я читаю 12 стих. Итак, возлюбленные мои. А это есть письмо выдающегося апостола ко мне и к вам, ко всем верующим. Но что Бог говорит нам в этом письме? Что Бог говорит тебе, что Бог говорит мне? Это есть его желание, и это есть, если честно, также и мое желание. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более ныне, во время моего отсутствия, со страхом и трепетом совершайте свое спасение. 13 стих. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Все делайте без ропота и сомнения, чтобы вам быть неукоризненным и чистыми, чадами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светило в мире. Содержа слово жизни, похвале моей, День Христов, что я нечетно подвязался и нечетно трудился. Но если я и соделываюсь жертвою за жертву и служение веры вашей, то радуюсь и сорадуюсь всем вам. Об этом самом и вы радуетесь. И сорадуйтесь. Не. Основной стих, конечно, как вы видели, из 12 стиха. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более во время отсутствия моего. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Кто из присутствующих знает, что он спасен? Спасибо. Все, кто знает, что он спасен, должен также и одну истину знать. То, что вам и мне нужно совершить свое спасение. Бог спасает нас один раз, первый раз, когда мы отдаем свое сердце Богу в спасение. Мы спасены вроде бы, да? Но я хочу, чтобы вы знали, что спасение делится на 3 стадии. Есть 3 отчетливые стадии спасения. 3 уровня спасения. Потому что некоторые люди это не знают. Некоторые думают, что если я спасен один раз, значит, как бы то ни было, я теперь могу жить как хочу, могу поступать как хочу, и спасусь, но попаду на небо. Но Библия говорит нам по-другому чуть-чуть. Мы, конечно, принимаем Иисуса и переживаем тут же спасение, переживаем тут же возрождение. То есть наш дух возрождается. Мы становимся новым человеком, и люди вокруг нас, они видят разницу. Мы раньше матюкались, ругались, но сейчас, когда мы спасены, мы замечаем, что нам не хочется больше ругаться. Нам не хочется больше
ругаться. Мы думаем, что, допустим, мы раньше, воровали, мы раньше, обманывали. Тут, когда мы приходим к Богу, покаялись, нам не хочется больше обманываться. Не хочется больше, красть. И вы видели, что действительно в нашей жизни было изменение. Но, если ты только скажешь, да, я был спасен, было изменение в моей жизни, я буду теперь продолжать жить как хочу, и ты вернешься в мир, и продолжаешь опять, колоться, или матукаться, или, что угодно делать. Слушай, спасение – это не автомобиль, который ты приобрел на рынке и поставил себя в гараже и говоришь, что все, я уже спасен. Спасение – это то, что нам с вами нужно сохранить. Поэтому, например, говорится, совершайте спасение ваше. Вроде бы мы уже спасены. Что значит тут опять совершать спасение? Дело в том, что то, что мы спасены в духе, мы были спасены, я, допустим, был спасен 12 лет тому назад. Но кто из вас знает, что если бы я не совершал бы свое спасение каждым днем, не то, что я бы не остался здесь, во Христе, я бы не просто не только был здесь пастором, я бы вообще уже был, я бы вернулся в тот же самый образ жизни. Я бы уже, мне было бы еще ужасно, чем было раньше. Я бы был, остался грешником. Совершать свое спасение, это значит, я знал, что я спасен. Я знал, что изменение произошло, когда я пришел к Богу. Но в то же самое время я знал, что если я не буду держаться за мое спасение, если я не буду работать над собой, если я не буду работать над словом, если я не буду ходить с Богом, моя плоть тянет меня обратно в мир. Мое тело, моя старая природа, хочется, и дьявол тоже хочет. Вернуть назад и делать то, что я раньше делал. Что значит совершать свое спасение? Это значит продолжать приблизиться, стараться приблизиться больше к своему духу, своему духовному потребности, побольше общаться с Богом, усовершенствовать себя, а не расслабляясь, не расслабиться и не позволять дьяволу и плоти меня опять не слагать и не спускать назад. Совершать свое спасение обозначает жить с Богом и продолжать ходить с Богом по Божьему стандарту. Тут в этом стихе не просто написано «совершайте ваше спасение», написано «в страхе и трепете совершайте ваше спасение». Заметьте себе, что там Павел говорит людям, что, как он сказал в 12 стихе, возлюбленные, так как вы были послушны мне, когда я был с вами. Но тем больше, гораздо больше, вы должны быть послушны мне. Теперь даже, когда меня нету с вами. Братья и сестры, твое и мое спасение не должно быть зависимым от людей, от потребности мамы, от потребности мужа, от потребности детей, от потребности родителей. И некоторые из нас, мы служим Богу, потому что муж служит Богу. Некоторые из нас, мы служим Богу, потому что мама потребовала или папа потребовал. Некоторые из нас, мы ходим в церковь, мы послушны Богу, потому что пастор сказал. Некоторые из нас, мы послушны Богу, потому что кто-то рядом с нами есть, стержень. Но он говорит, возлюбленные, так как вы послушались Богу, когда я был с вами, то теперь, когда меня нету с вами, то гораздо более вы должны слушаться. Слушай, твоя христианская жизнь оценивается не по тем вещам, которые ты делаешь в присутствии людей.
не потому, как ты ходишь как в церкви. Слушай, твоя христианская жизнь оценивается Богом именно тем, что ты делаешь за закрытой двери. Когда никого нет, когда никто не видит, когда никто не смотрит, когда никто не говорит тебе, что делать и как нужно делать. Некоторые из нас, мы ходим в церковь, и мы такие любезные, такие хорошие, пока кто-то рядом, пока мы в церкви. И мы не матюкаемся, мы не ругаемся, мы не крадем, но как только что нас нету, или нету верующих, мы возвращаемся в свой клуб старых партнеров. Мы делаем то, что мы делали в миру, мы делаем то, что мир делает, мы вообще не увидишь разницу между нами и миром. Слушай, человека ты можешь обмануть, но есть Бог, который с тобой все равно и все видит. И Он оценивает твою жизнь не потому тем вещам, которые ты делаешь, когда кто-то есть, по требованию кого-то, а по тем вещам, по тому, как ты живешь, когда никого нет. Вот что значит быть послушным. Не только когда я здесь, но быть послушным, значит, когда меня нет. Вот что значит страхе и трепетом совершать свое спасение. Совершать, напишите себе, что значит в страхе и в трепете. Потому что, как это Бог говорит в страхе? Это что-то, но Он не каждый день встречает такое выражение. В страхе и в трепете. Слушай, это потому что Бог знает, что спасение это такая драгоценность. Что тебе нужно, чтобы это дошло до тебя, чтобы ты сам осознал, насколько это важно. Чтобы ты сам понял, насколько тебе нужна, насколько тебе необходимо это спасение. Насколько она драгоценна тебе. Насколько это спасение для тебя превыше всего. Что ты сам сознательно. Вот поэтому мы не крестим людей, которые просто приходят в церковь, но не получили возрождение. Поэтому мы крестим людей, которые уже просто пришли к Богу. Люди, которые знают, что я иду в рай. Я ни в коем случае не попаду в ад. Я ни в коем случае не отвернусь от Бога. Я знаю, что я еще увидеть Иисуса лицом к лицу. Царство небесном. Я знаю, что Он умер за меня. И я не хочу его подвести. Именно таких людей мы крестим. Именно такие люди Богу приветствуют на небо. Поэтому это есть люди, которые сознательно приняли решение. Люди, которые знают, что если кто-то там или никого нету там, я все равно угождаю ни себе, ни человеку, но Богу. Знаете, когда я пришел к Богу, я жил греховную жизнь, как все, и спустя полгода такая перемена пришла в мою жизнь. Я выиграл стипендию государственную, а по этому стипендию человек может выбрать себе, куда ему ехать учиться, в любую страну мира. Так получилось, что я выбрал Советский Союз, и я попал сюда. У меня была возможность еще в Америку ехать, но я приехал сюда. Я был верующим всего лишь полгода. Знаете, мои друзья сказали, что Сандей, ты там нас обманывал, ты выдержал полгода, ты нас говоришь, что ты изменился и так далее. Но там, где коммунизм, точно ты не вернешься верующим. Но на 100%. И действительно, только что приехал в Москву, я видел старых студентов. И мой брат был в Москве. Они мне сказали, ты знаешь, тут только не дай никому знать, что ты верующий. Знаешь, что ты верующий. Я тоже был верующим, я тоже ходил в церковь, когда я был дома в Нигерии. Но теперь, когда я знал, что это опасно, сажаю людей в тюрьму, выселяю обратно, выселяю даже в Сибири, я советую тебе спрятать твою Библию, твою в чемодане, чтобы никто не видел. И ты вытащишь его, когда ты уедешь домой. Они так мне сказали. Потому что я ходил в метро с моей Библией, в автобусе с моей Библией. Это 12 лет тому назад. И я читал Библию при всех. Мой брат говорит, что если ты будешь читать Библию, я тебя не знаю. Не принеси мне неприятности.
Ви знаете, били возможности разочароваться. Били возможности говорить, ну, в конце концов, здесь нету пастора. В воскресенье пришла, ни одного верующего я не видел. Я ходил повсюду. Я говорю, где церковь? Мне показали церковь. Я пошел туда, оказывается, это музей. Я говорю, Боже мой. Я думал, тут церковь. Закрыт на понедельник будет работать. Слушай, я был в шоке. И я не видел верующего вообще. Оказывается, были такие верующие, но они были подпольные, непризнанные. Баптисты их назвали, штунды их назвали. Представляете? Но я жил в общежитии, где больше 3000 человек. Вы знаете, как если вы когда жили в общежитии, где иностранцы живут, отвращенный образ жизни. Девушки, тогда не была легальная проституция, как сегодня. Тогда девушки просто жили. Причем я жил в комнате, где нас 4. Ты спишь, и кто-то спит с девушкой там рядом с тобой. Это было не очень просто. И, конечно, они всегда приходят своими подругами и говорят, что ну, я еще кого-то привела с собой. Ты что? Чего ты? Давай, она же не будет смотреть. То есть, была очень грязная жизнь. И, когда пьют или пить, или курить, это вообще, здесь это само собой понятно. То есть, были возможности. Но когда я уже пришел к Богу, я уже успел почувствовать Бога за полгода. Я слышал свидетельства людей за полгода. Я видел, что Бог делал в моей жизни за полгода. Я сказал, слушай, я уже дал Богу слово. Он спас меня. По крайней мере, я лучше умру, чем уйти в мир. То, что Бог мне... Даже я писал братьям и сестрам дома, домой раньше. Прошло время, после 2-3 лет, они подумали, что не надо уже мне писать, потому что они думали, что я уже отошел давно, что никто так долго не выдерживает. Но они думали, что когда я был с ними, была лекция, была церковь, были верующие. Но там нету верующих. Все люди мне говорили, почему ты не пьешь, ты не куришь, ты не гуляешь, ты вообще ненормально, не здоровый или что ли. Но, братья и сестры, мы живем не потому, что все делают. Мы живем, потому что мы знаем, что у нас есть ценность, за которой мы живем. Кто-то говорит, ваши церкви, люди, которые ходят в церковь, и там, и в баре встречаемся, и в ресторане встречаемся, я их не завидую. Пускай встречаются. Но я лично просто их не завидую. Потому что ты покушаешься не на Бога. Бог безопасен. Бог не говорит нам не жить в грехе ради Него. Слушай, при чем тут Бог? У Него все хорошо, между прочим. А ради себя? Вы слушаете меня? Ради себя. Допустим, почему было неправильно для меня жить до брака? Я жил до того, как я пришел к Богу. Да, было куча женщин. Но когда я пришел к Богу, я знал, что это грех. Я знал, что это неправильно. Но я толком не понимал, почему это неправильно. Но просто я говорю, хорошо, я не буду это делать, если Бог говорит, не надо делать. Ну, не буду делать. Просто чтобы послушаться Богу. Но потом, когда я начал расти в Боге, я начал понимать, слушай, я начал читать Библию сам, и начал постигать, что намного, слушай, это слава Богу, что Бог так сказал. Потому что, когда ты не живешь, ты послушаешь Господу, и ты не гуляешь до брака, ты знаешь, что Бог берет ответственность за твою свадьбу, за твой брак. Ты тогда можешь быть гарантированный просто, Богом, если ты верующий. Ты можешь тогда и претензии иметь к Богу, что Господь, посмотри, я жил по твоему слову, делай так, чтобы моя супружеская жизнь была, как должна быть. И тогда мы, конечно, сможем быть уверены, что наши дети, которые мы рожаем в Боге, они смогут быть под этой Божьей защитой. Потому что мы жили по согласию Его Слову.
слишком много посредства. Я не хочу считать по поводу этого. У меня есть проповедь. Разрушительные силы греха, блуда и прелюбодеяния. Если вы хотите купить, почему нельзя жить не расписано или блуде, вы возьмите эту проповедь. Я не буду об этом проповедовать. Но я сейчас просто хочу говорить о том, что мы должны быть послушны Богу не только когда люди есть, но когда вообще никого нет, не ради этих людей, не ради Бога, но ради самих себя. Мы должны понимать, что есть вещи ценности для нас. Допустим, когда я приехал вместе с одним братом, его зовут Том. Мы молились вместе, мы жили в общежитии, мы молились вместе, мы противостояли греху вместе. Мы вместе, сказали нет, мы не будем пить, мы не будем курить, мы не будем... А потом я остался в Беларуси, а он приехал сюда в Киев учиться. И здесь, в Киеве, были верующие, пастор Генри, он не был пастором, он тоже был студент, мы приехали вместе. Ему надо было найти здесь верующие. Но он говорит, что там я сам видел. Он начал заниматься бизнесом, вы знаете, тогда студенты, африканцы и другие, они ездили за рубежом, привозили джинсы и так далее. Я это не делал, не потому что это грех, это не грех, но потому что это было контрабанда, или как назывались тогда. Да, это было противозаконно тогда. Просто как христиане, мы говорили, мы не будем это делать. Пускай мы не умрем от голода, Бог позаботится о нас. Мы жили хуже все. Я жил как студент хуже все. Когда ты приехал, у меня не было ничего. В общежитии тогда у каждого студента был холодильник, кровать нормальный, было, вещи. Но потому что я был верующим. Я не мог заниматься этим бизнесом. Я не хотел, потому что я не хотел нарушить закон. Они говорят, ты просто дура натурально. Ты просто... Короче, этот брат мой, второй, который со мной приехал, он не выдержал, как это другие нормально одевался, я не могу одеваться. И вы знаете, какие были здесь масла тогда, пасты. Мы не могли использовать зубные пасты, которые здесь были. Вы знаете, вы же жили здесь в Советском Союзе, 12 лет назад, не было Колгейта, не было Маклина, не было таких нормальных, короче. Даже не было туалетное масло нормально. И мы не видели таких, что мы не могли так жить. И наши иностранцы, они не использовали зубные пасты советские, которые были. Или соль, что они там использовали. Пепел или что-то. Они не использовали эти масла. Люди всегда ездили за рубежом, чтобы привезли сюда то, что они использовали. И одежды, все. Но нам, верующим, пришлось жить, использовать все эти вещи. А я никогда в жизни бы не подумал, что это будет. Но мы просто терпели. Я просто знал, что жить по Божьей воле, жить по Божьему закону выгодно в любом случае. На сегодняшний день они занимались, я вам скажу, люди учились здесь и строили себе дома в Африке. Потому что они привозили эти джинсы, шарп, компьютеры. Все хорошо, слава Богу. А я в это время хожу, пешком и разорвали обуви. Потому что я хотел верить Богу. Я мог тоже продавать и так далее. Но я просто хотел служить Богу. Я просто знал, что в конце концов смеется лучше тот, кто последний смеется. И на сегодняшний день мы все закончили институт. Да, я закончил отлично. Некоторые из них закончили. Все христиане, которые это делали, 90% из них упали. Упали от Бога. То есть, допустим, этот парень, он начал продавать сначала. Он не грешил ничего, но он просто продавал, занимался бизнесом. Он тоже накупил себе аппаратуры, шарп и так далее. И продавал эти незаконно. Это не тоже грех, потому что это незаконно. Но он не гулял, он не пил, не курил. А потом, когда деньги начали приходить, $1000, тогда, это 10 лет, 12 лет, это были деньги, я вам скажу. И он начал видеть, что деньги, он уже не мог. Раньше без денег он противостоял перед водкой, потому что он начал с такими людьми общаться. Теперь он уже не выдерживает перед водкой. Чуть-чуть начал. Не курил, за компанию. Только рюмочку. Он крестьянин, но рюмочка, какая разница? День рождения, А потом, с этим день рождения и так далее, эти девушки, он уже не мог выдержать. Нет, я найду себе порядочного русскую девушку, которая не пьет, не курит, как я.
Он не может найти себя верующего, потому что если ты найдешь верующую девушку в церкви, она не будет гулять с тобой. А он тоже просто хотел. Так, и начал жить женщиной. Начал жить. И знаете, что случилось? Он, как только что завел себя девушку, начал жить как неверующий, но он начал серьезно пить. И знаете, он потерял все его $1000. Он начал так пить, потому что он уже познал Бога, он уже познал спасение. Он так отпал от Бога, что он умер алкоголиком не пару лет назад. Он даже не доехал домой. Закончил институт, он даже не доехал домой, он даже не мог ехать. Остальные, кого выгнали с института, кто просто, некоторые из них не упали, они не начали пить, но они занимались беззаконием. Они остались христианами, но уже не такие христиане. Но люди, которые оставались Богом, которые не занимались нелегальными делами, не курили, не гуляли. Я знаю, пастор Генри, те, которые приехали 10 лет, 12 лет тому назад, все Бог делал чудо, чтобы они оставались здесь, и все сегодня служители. Но когда я ехал домой, я был дома, да некоторые из них, даже христиане и не христиане, они хорошие специалисты, врачи, инженеры, они имеют свои машины, но никто из них, даже когда я был дома, допустим, я общался, даже я встретился с президентом страны, бывшим президентом нашей страны. Но я так сразу попал в такой уровень, что никто из них не поверил. Никто из них даже не мог подойти ко мне. Нужно было подойти, разрешение какое-то получить. Когда я был, мы были все верующими, мы были в одном уровне, но они сделали так. Одна нога в миру, так можно. Теперь они просто выживают. Может быть, у меня действительно нет все то, что у них есть материально, но у меня есть много больше счастья и положения, чем они имеют сейчас. Сейчас они меня не называют Sunday, мы были друзьями тогда. Теперь они меня называют только пастор. Мы были друзьями только что, Но что делает праведность? Праведность возвещает. Праведность возвещает. Единственная сила, которая поднимет выше своих сверстников. Посмотрите, наши африканцы, которые здесь. Эти доктора, которые здесь. Спросите у них. Они старше меня здесь. Они старше, они имели все, когда они учились. Теперь они члены нашей церкви сюда ходят. И они раньше меня, они имели все, когда я гулял пешком. Я даже не мог подойти к ним какое-то время. Теперь они члены моей церкви говорят, пастор. Спроси у них, они сидят здесь. Что значит жить по Слову Божьему? Праведность возвещает. Праведность возвещает. Поэтому Библия говорит, что в страхе и трепете не ради человека, но ради себя. Знаете, когда меня нет, я просто как пример свою жизнь привел вам. Но это будет работать во всех направлениях, во все отношения. Сестра наша была в Эмиратах. В Эмиратах, я знал людей, которые были там. Русские девушки, они просто гуляют там. Там богатые арабы. Они просто снимают девушку русские, как они хотят. Но девушка была здесь всего лишь полгода, тоже была верующая. И она уехала туда работать. Но она будущая христианка. Ходила в церковь, хотя не понимала по-филиппински или по-филиппински. Она нашла филиппинский верующий. Ходила туда в арабском мире. Держала святость, святую жизнь. Знаешь, что Бог делал? Бог вынужден побудить. Бог нашел ей мужа, не араба какого-то, а американца. И привел его к ней прямо там в церкви на собрании. Познакомились, потому что она жила правильно, она держала себя. Если бы она уже отошла от Бога, она бы оказалась в тюрьму или какой-то проституткой до свидания. Праведность возвещает. Слушай, совершайте свое спасение. Это даже то, что я говорю, это даже ерунда в сравнении с вечной жизнью. В сравнении с спасением. То есть это просто издержки здесь. Это еще ничего, что есть многие люди, которые тоже хорошо живут без Бога, но у них нет покоя внутри. Радости, удовлетворения не может быть без Бога. Потому что написано, только Бог обогащает без печали. Только Божье благословение
обогащает без печали. И с собой печаль не приносит. Всякие любые благословения, всякие любые обогащения, я могу спорить с вами. Слушай, не то, что спор, я могу гарантировать вам это. Найди, где хочешь благословение или богатство. Найди, где хочешь. Слушай, нагружай себе сколько хочешь богатством. Но если это будет вне Бога, вне Христа, будет где-то какая-то печаль в твоей жизни. Либо печаль в семье, либо печаль со здоровьем, либо печаль в душе. Ты не найдешь абсолютное успокоение без Христа. Потому что никто не может обойти Слово Божьего. Бог это уже написал, и никакое исключение не бывает. Потому что Божье Слово, оно утверждено на небесах. Ты что? Это есть духовные принципы, Библия говорит, всякое слово Божье, которое здесь, оно перепроверено в огне 7 раз. И Бог говорит, даже если весь мир меняется кругом, ни одно слово Божье не пройдет неисполненное. Стоит жить по слову. Стоит слушаться Богу. Это такая награда, уму непостижимая. Награда за послушание. Это не ради людей, это даже не ради награды, я вам даже скажу. Даже я сказал Богу, даже если ты мне больше ничего не даст мне семью, не даст мне машину, не даст мне дом, то, что ты уже спас меня, это хватит. Чтобы я только попал на небо, это хватит. Потому что, слушайте, вы думаете, что нам хорошо сейчас? Подождите, пока мы попадем на небо. Вы поймите, что оказывается, тут вообще даже ничего не видели. Небо, ни за что ты не должен терять это. Это хватит всего. Даже люди, которые здесь погибали ради Евангелия. Если вы знаете, что в истории христианства многие люди погибали за веру. Они шли на смерть, радуясь, потому что они говорят, поскорее мы попадем на небо. Убейте нас. Но зато мы пойдем, потому что они знают, что радость и слава, которые явятся там, ничего не сравнить здесь, на земле. Поэтому апостол Павел, зная это, зная какое вечное, великое, великолепная жизнь ждет нас на небе. Он говорит, дорогой, сделай что-нибудь, что угодно сделай здесь на земле, чтобы сохранить свое спасение. Чтобы не терять это спасение. Страх и трепет сохранить свое спасение. Совершай спасение. Вот. Наша христианская жизнь здесь, это мы спасаемся, мы совершаем свое спасение. Третий уровень спасения, это спасение нашего тела, когда мы увидим Иисуса Христа лицо к лицу. Пока когда человек, люди, которые здесь приходят в церковь, как только что они покаялись, они спасены, если они искренне покаялись. Но, если они не будут жить согласно Библии, они не будут жить по слову, они теряют это спасение. Но если они будут жить по слову, они делают второй уровень спасения. Они совершают свое спасение. Но третий уровень, когда мы уже спасем не только духом и душой, но и телом, это когда мы увидим Иисуса. Пока мы с вами не увидим Иисуса, наше спасение не совершится. Наше спасение с вами совершится. Это третья вещь уровень, когда мы увидим Иисуса Христа. Поэтому не стоит тебе ходить в церковь здесь, сюда, или куда угодно, если ты не увидишь Иисуса. Да, хорошо, конечно, Бог тут отвечает нам на молитвы, Он благословляет нас, но это все ерунда. Сравнение с великолепием, который ждет нас Царство Небесное. Вы понимаете меня? Вы не поняли? Поэтому апостол Павел, осознавая это, зная эту истину, умоляет верующих, и нас умоляет, и говорит нам, пожалуйста, со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Давайте читаем дальше, пожалуйста, Иуда. Откройте, пожалуйста, книгу Иуды.
Иуда это после Иоанна, после послания Иоанна. Это перед Римлянам, перед книгой Римлянам. Иуда 3 стих. Иуда 3 стих. Иуда 3 стих. Там только одна глава. Там 3 стих. Возлюбленные, имея все усердие, писать вам об общем спасении. Я пошел за нужное написать вам увещание, подвязаться за веру, однажды преданную святым. Вы поняли, что написано? Он говорит, имея возможность писать вам о спасении, которое однажды предано нам, я пошел за нужное написать вам увещание. О чем это увещание? Скажите, читайте свою Библию. Увещание о чем? Подвязаться за веру, однажды преданную нам. Братья и сестры, давайте посмотрим, что такое слово подвязаться. Слово подвязаться обозначает сражаться, брать с усилием или настаивать с властью, с усилием. Братья и сестры, подвязаться можно только за чем-то, который драгоценное. Подвязаться. Допустим, что значит подвязаться? Подвязаться это, допустим, можно называть Великую Отечественную войну. Советские народы Советского Союза, они подвязали за свою страну. Вот почему фашисты не могли захватить или порабощить Советский Союз. Подвязались Европе за Европу. Но они недостаточно подвязались, они победили. Они были побеждены. Подвязаться, можно только подвязаться, сражаться за что-то драгоценное. Вы помните, как мы с вами боремся, сражаемся за нашу семью? У кого не спасенный муж или не спасенный сын, вы знаете, как вы дретесь, как вы делаете все, что возможно, чтобы спасти своего мужа, допустим, который пьет, или своего сына, или свою дочку, которая ушла из дома. Что есть подвязаться, значит, не просто так, еле-еле, но всеми средствами, всеми силами, за что-то драгоценное. Как мы подвязаемся за нашу семью, наших детей и так далее. Библия говорит, слушай, конечно, хорошо, когда мы подвязаемся за наших детей, наших мужей и так далее. Но на самом деле, самое драгоценное, которое у тебя и у меня есть в жизни, что дороже детей, что дороже жены, на самом деле есть твое спасение. Поэтому Бог говорит, что в первую очередь, если ты хочешь за что-то подвязаться, научись. Подвязаться, конечно, за свою семью, хорошо, но научись прежде всего подвязаться за твою душу, за свое спасение. Он говорит, что я пошел за нужное вам подвязаться за веру, однажды преданную нам. За веру, за свою душу, за свое спасение. Братья и сестры, твое спасение и мое спасение дороже золота, дороже серебро, дороже все, о чем ты можешь мечтать. Почему? Потому что, знаете, если у меня золото, куча, я умру, я оставлю это золото здесь. Если у меня детей, море, я умру, я оставлю их здесь. Но единственное, что мне позволит умереть, и еще иметь свое золото, и еще иметь своих детей, это спасение. Потому что если я умру, я не умру на самом деле. Я покину одно тело, я перешел в Царство Небесное на вечное тело, которое позволит мне передать, сохранить своих детей, если я передал им веру, если они тоже верили в Бога, сохранить свое богатство, потому что даже улица на небе зелено золото. Тем более то, что у меня есть, это вообще мизер. Слушай, это мизер, сравнение с тем богатством, которое у меня будет там на небе. Слушайте меня. Поэтому спасение, поэтому за что действительно надо тогда подвязаться? За то, что позволяет мне жить сейчас и продолжать жить за жизнь, за гробной жизни. Это есть спасение. Поэтому Библия говорит, слушайте, братья и сестры,
Diavolo не нравится, что я говорю. Дьяволу не нравится. Слава Богу, что когда-то занимался чуть-чуть. Хорошо. Если есть что-то, за что нужно подвязаться, братья, прежде всего, в первую очередь, это за свою душу, за наше спасение с вами. Прежде всего, в первую очередь. Поэтому Библия говорит, в страхе и в трепете совершайте свое спасение. В страхе и в трепете. Вот, то, что мы говорим, что в первую очередь, первое значение этого слова, это значит быть послушным Богу во всем, сохраняя свое спасение. Давайте откроем обратно Филиппийцам 2. Что значит еще в страхе и трепете совершать спасение? 13 стих. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. В страхе и в трепете совершать свое спасение, это значит, ты не можешь просто сам по своей силе или по своим каким-то качествам сам сохранить себе веру, совершать свою веру. Нужно полагаться на Бога. Почему нужно полагаться на Бога? Во всем, даже в этих вещах, где ты уверен о самом себе. Где ты уверен о самом себе. Допустим, я никогда не пил и никогда не курил. И часто не думается, что я не вижу, почему люди пьют или курят. Я даже не могу думать. Я думал, что если так, я думал, никогда. Даже если я был в миру, не пробовал бы пить или курить. Но даже сейчас, будучи пастором, чтобы не пить и не курить, или не курить, я даже не могу полагаться на себя. Я полагаюсь на Бога за все. То есть, написано, ибо Он, именно только Он, производит и хотение, и действие у вас. То есть, сам по себе я не силен. Абсолютно нет. Я сам себе ничего не могу. Но даже там, где я думал, что я могу. Слушай, допустим, кто-то скажешь, какая проблема? Я могу держать Библию, я не должен молиться. Зачем мне молиться? Зачем мне полагаться на Бога? У меня есть рука, у меня есть нога, у меня есть голова, в конце концов. Я могу работать, я зарабатываю себе на жизнь. Я сам себе построил. Слушай, это не мудрый человек так мыслит. Это только неразумный человек так мыслит. Почему неразумный? Я вам докажу сейчас. Ты сам, конечно, себе построил, сам тебе состояние достал, но Бог тебе позволит это делать. Он тебе может доказать обратное очень быстро. Ты сам работал, да? Поднимал руку, ногу, у голова есть. Ты не видел когда-нибудь людей, у кого инсульт? И сразу же за один день, вчера были здоровыми, за один день они теряют способность и даже руку поднимать, тем более нога. Некоторые люди даже получают такой инсульт, что, или инфаркт, что даже сразу паралич, они просто лежащие. Даже у них уже не способны даже думать, работать голова. За один день, вроде бы стали даже утром здоровы. Попали в аварию, даже некоторые не просто попадали в аварию. И человек, который был сильный, здоровый, все делал, крутой, лежит теперь как вообще неподвижный. Даже сам, не то, что не может уже себя состояние строить. Даже в туалет там не может идти уже. Превратился в мумий, будучи живой. Вот что значит действительно за все благодарить Бога и во всем на Него полагаться. Поэтому даже чтобы ходить с Богом, даже чтобы жить и послушаться Богу, не думай, я без проблем, я сам. Это люди маленького мышления, это люди, которые недалеки в мыслях и вообще, слишком неразумные люди думают, что я сам что-то могу делать.
Все это за мгновение может закончиться. И Бог, и даже дьявол может быстро доказать тебе, что ты абсолютно мороженое, короче. Стоит мороженое, сладкое, все в порядке. А потом, как только что температура поднимается, все растаяло. Все. Где мороженое? Где мороженое? Вода. Вода. То же самое, как бы. Это как цветы. Женщины, вы любите получать розы? Конечно. Роза, она такая прекрасная. Тебе дарят. О, так хорошо. Хорошо. Вазу положи. Через месяц или через 2 месяца, или какой месяц? 2 недели. 2 дня, да? Ну, посмотри. Цветы, которые только что были. О, цветы. Свежие. Пахнет хорошо. Слушай, на самом деле ты не будешь, чем эти цветы без Бога. Ты можешь сиять сегодня, как роза. Ты можешь так хорошо выглядеть и пахнет хорошо сегодня. Но без Бога. Без Бога. 2 дня ты превратишься в эти цветы. Так что это слишком примитивно, абсолютно. Ну, думаю, что я сам, тут ты. Хочется вообще ногой. Если вообще не Бог, слушай, слава тебе, Господь. Мы благодарим Тебя за жизнь, за здоровье, за работу. Слава Тебе, Господь! Слава Тебе, Господь! Слава Тебе, Господь! Слава Тебе, Господь! Поэтому насколько это дура, насколько это, как это сказать? Какое слово? Дайте мне слово. Глупо. Насколько это глупо и неразумно стараться уйти от Бога. И говорить, сейчас буду жить. Слушай, если ты не выживешь с Богом, тем более без Него, ты вообще пропадешь. Я могу тебе это гарантировать. Не сегодня, а завтра. Конечно, слава Богу, что за нас кто-то всегда молится. Благодаря их молитве, иногда мы думаем, что мы такие крутые. Не мы. Слава Богу, что они за нас молятся Богу. Вы слушайте? Поэтому Библия говорит, совершай свое спасение в страхе и в трепете. Осознай Бога. Будь человеком разумным. Думай, что есть тебе не Бог. Слушай, я езжу в офис каждый день сюда. Я прекрасно знаю, что руль мог бы отказаться. Колесо могло бы вылететь, если бы не Бог. Поэтому, что мне, от чего мне отойти от Бога, даже на один день. И слава Богу, что Бог, Он не такой мстительный, как мы, люди. Потому что я огорчаю Бога, и ты огорчаешь Бога. Мы все огорчаем Бога. Мы все грешим, мы все отходим от Бога. Иногда, не надолго, но иногда мы все грешим, мы все приступаем против Его воли. Представляете? Слава Богу, что Он не такой злой, что за один день, что уже отступил за один день. Хорошо, все, я тебя покидаю. Он нас не покидает, пока мы сами сознательно Его не покидаем. Слава Богу, что Он не говорит, что ты один день я покинул, все, на тебе сам. Он все равно с нами. Даже когда мы грешим и так далее, вот тем более, почему не стоит нам никогда. Даже если за 1 минуту мы отошли от Бога, надо тут же покаяться. И в страхе, и в трепете продолжать служить Ему. Ибо Бог, и только Он, происходит в нас, что там написано. И хотение, и что? Действие. Да? Вы видели там, Филиппийцам есть? Не заметили? Филиппийцам 2:13. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Вот что значит в страхе и в трепете. Это полностью зависит от Господа. Говорит Господь, только ты. Если бы не ты,
я не знал, что случилось бы со мной. Третье значение, что значит трепетать в страхе, совершить свое спасение. Напишите 14 стих. Все делайте без ропота и сомнения. В страхе и в трепете совершить свое спасение обозначает жить с Богом, служить Господу без ропота и сомнения. Напишите себе это. Совершить свое спасение, трепете и в страхе значит жить с Богом, ходить перед Богом с благодаренным сердцем. То есть благодарением. Знаете, есть такие верующие, которые жалуются на все. Они всегда находят за что роптать, за что жаловаться. Пастор не тот, почему он негр. Пастор не тот, почему он так говорит. Пастор не или группа подарка не та, они не нашли мою сумку, которая пропала. Или прославление не то, громко поют. Или хор не та, голос не ровный. То не то, другое не то. Они всегда находят за что жаловаться. На кого. Они всегда находят. Ну, слушай, есть такие люди, серьезно, есть категории такие. Они не вспомнили, что они сюда вообще пришли алкоголиком. Они не вспомнили, что они вообще сюда пришли, но на грани самоубийства. Они уже не вспомнили, что вчера вообще они не хотели жить. Они уже не вспомнили, что вчера, когда они сюда пришли, все были тут хорошие. Теперь кто-то уже не то, не то. Это неблагодарное сердце. Неблагодарное сердце. Неблагодарное сердце. Но ты не будь таким. Ты не будь таким. Ты не будь таким. Ни за что в жизни. Не живи в сомнении или в ропоте. Это значит просто жить в страхе и совершать свое спасение в страхе и в трепете. Что значит жить в страхе и трепете? Совершать свое спасение, это значит просто жить в благодаренном сердце. Господь, благодарю Тебя вообще, что у меня есть муж. Благодарю Тебя, что, даже если он пьет, даже если он пока не такой, который я ты его видит. Но благодарю Тебя вообще, что он есть у меня. Ну, спасибо Тебе, Господи. И, ну, может быть, у тебя жена не такая, которая, ну, благодари, пророчествуй ее жизнь. Говори положительное, то, что ты хотел видеть. Говори хорошие вещи, а не роптай. Благодари себе, что благодари Бога, что у тебя вообще этот сын есть. Или эта дочка есть. Какой бы он ни был, какая бы она ни была. Благодари Богу за него. Будь благодарный Господу всегда. Вы слушаете меня? Это человек, который действительно боится Бога, который действительно совершает свое спасение в страхе и в трепете. Он не ругает себе, он не ругает Бога, он благодарен Господу за все. Вы слушаете меня, да? Он не живет в сомнении. О, мне так плохо, мне так плохо, мне так плохо. О, Боже мой, что со мной будет, что со мной будет, что будет, что будет. Это человек неблагодарный. Неблагодарный человек, он всегда переживает. Он всегда не доверяет Богу. Слушай, если Бог мог тебя спасти вообще, это оскорбление Ему. Если вы не знаете, это оскорбление Ему, чтобы ты опять Ему выразил какие-то сомнения, какие-то неверия. Какое право я и ты имеем не довериться Богу после всего того, что Он уже сделал, даже когда мы у Него не спросили? Мы же его не спросили, чтобы он спас нас. Он все равно нас спас. Ну какие тогда мы имеем право не сомневаться в нем? Он был настолько благ к нам так долго, что это будет неблагодарение, неблагодарность сомневаться вообще в нем. Давайте будем верить Богу, что все будет хорошо. Я верю Богу, Он все улучшится. Если Он мог делать то и другое, если Он мог делать для меня то, Он мог спасти меня, Он мог кого-то избавить, Он мог для этих людей делать того, я верю Ему, что Он и меня поможет. И у меня будет лучше, у меня будет хорошо. Будьте оптимистные в Боге. Не будьте оптимистные в Боге, будьте настроены оптимистически. В отношении себя, в отношении Бога. Если у вас есть Бог, то половина ваших проблем решена. Потому что Бог все могущий Бог.
Потому что если Бог за нас, что может быть против нас? Не смотрите на мир с такой черной очкой, как будто все черное, все плохо, все плохо. Нет, посмотрите с точки зрения Бога. Читайте Библию, вы увидите, что Бог обещает будущее, будущность верующих в Него. Бог обещает, что завтра будет лучше. Забудь о прошлом, забудь о том, что не получилось сегодня. Это не получилось, завтра получится. Это не получилось, завтра что-то другое получится. Я верю Богу, потому что если Бог есть на троне, Он силен нас избавить, Он силен нас понять, Он силен посетить нас своими чудесами и знамениями. Если Он спас нас, если Он умер за нас, если Он пролил свою кровь за нас, какое право мы имеем, что еще сомневаться в Нем? Это высшей степени неблагодарность, если мы все еще сомневаемся в Нем. Давайте будем верить Богу, что есть, пока, когда кто был здесь в прошлом году, вообще в этом году тоже, вы не представляете, какие статьи были написаны о нас, обо мне, как будто я самый большой преступник на Украине, как будто я хуже всех, я даже хуже уже Кашпировского, даже Белого братства уже и того и хуже даже. Представляете? Чушь не тут, вообще, тут не сумасшедший какой-то дом хороший. Но когда пишут это все, каждый день мне звонили милиция. Каждый день участковые, они меня приглашают куда-то. Как будто я преступный, самый хуже. Какие-то известия разные. Мы выгоняем тебя, выгоняем. Хорошо. Я говорю, я молюсь за них. Я люблю их по-прежнему. Хорошо, слава Богу. Я всегда говорил вам, что Бог в контроле. Если, как будто каждым днем ухудшалось. Мы только что делаем что-то еще хуже, что-то случается. Хорошо. Как бы плохо не стало, если Бог все еще есть на троне, Он способен развернуть все наоборот. Противоположную сторону. Я живу для Него, я живу с Ним. И я верю, что Он не умер. Раз Бог не умер, Он изменит твою ситуацию. И раз Бог сидит на троне, Он даст тебе твое ожидаемое чудо. Почему я не имею права сомневаться в Нем? Я не имею права не верить Ему. Он слишком был добрый. Он слишком долго доказал свою доброту. Он слишком часто совершал свое чудо. Каждый день мы слушаем, что новое опять Бог сделал. Он слишком полон любви, чтобы забыть о нас. Он не забыл о тебе. Даже если Он не делает то, что я просил. Даже если Он не слышит, вроде бы, для меня казалось, мои молитвы, если Он все еще на троне, я знаю, что Он за меня, Он не против меня. И слушай, не будь из тех людей, которые сомневаются в твоем Боге. Он могущественный Господь все еще. Он все еще любящий Бог. Он все еще сострадательный Господь, который нашел тебя в грехе и спас тебя. Он все еще заботится о тебе. Он все еще думает о будущности, которую Он хочет тебе подарить. Он все еще думает о тебе. Он все еще заботится о тебе. Он все еще хочет улучшить твою жизнь. Какая бы ни была сегодняшняя обстоятельства, какая бы ни была сегодняшняя ситуация, Бог все еще есть любовь. Бог все еще есть забота. Бог. Он поэтому не сомневайся в Него. Даже если вещи все идут против тебя, полагайся на Него. Он силен сделать то, что Он обещал. Не живите в сомнении, тем более ропоте. Ропот не принадлежит народу Божьему. Люди, которые жили в ропоте, они погибают в пустыне. Если вы хотите выйти из своей пустыни, из своей неудачи, будьте оптимистами, будьте оптимистами. Верьте в Господу, выражайте вашу веру в Бога. Эта вера ваша спасет вас. Сомнение никого не спасает.
Сомнение позволяет людей умереть прямо там в пустыне. Я заканчиваю, Бишенька. Четвертое, что значит совершать свое спасение в трепете и в страхе. 15 стих. Чтобы вам быть неукоризненными и чистыми шагами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светила в мире. Следующее. Совершать свое спасение в страхе и в трепете обозначает жить непорочную, чистую жизнь, христианскую жизнь. Живи просто непорочную. Старайся. Конечно, у всех нас будут проблемы, грехи или неудачи, или где-то мы будем огорчать не только Бога и самого себя. Но кайся в этом, иди дальше. Никто из нас не совершенный. Я, ваш пастор, говорю вам это, я имею свои проблемы. Я тоже огорчаю себя, огорчаю Бога, грешу иногда несознательно, но я каюсь, я иду дальше. Ты тоже не бросай борьбу, не бросай битву, потому что ты согрешил однажды, говоришь, что я уже не могу идти в церковь, Бог мне не простит. Кто тебе сказал? Он не садист. Он не ждет, когда ты загрешишь, чтобы потом вообще отказаться от тебя. Он не только это ждет. Это его огорчило, может быть, но он хочет тебе сказать, поднимись. Ребята, у меня ребенок, еще не года нету его. Это фарес. Я жду, когда он начнет шагать. Но даже сейчас я уже пробую. Я держу его за руку и говорю, давай, шагни. Он делает левый шаг. А потом, когда очередь приходит, чтобы делать правый, он падает. Я его не беру и говорю, фарес, что ты, чего ты не можешь шагать? Чего ты такой слабый парень? Чего ты такой не такой? Чего ты не можешь ходить? Ну ходи, ну беги. Потому что он упал. Я его не начинаю бить. Я его понимаю. Молодец. Один шаг сделал. Молодец. Да, я понимаю. Мы все огорчаем Бога иногда. Но из-за этого Бог не берет палку и дарит тебе, что ты умри. Нет. Он тебе говорит, ничего, ты упал, ничего, встань, давай пойдем дальше. Аминь. Поэтому мы стараемся жить святую и порядочный образ жизни. Но если мы падаем, в том-то и дело, что мы хотим продолжать жить правильно. Мы двигаемся дальше. Если вы бросаешь, говоришь, что все, я не могу, тогда ты вообще пропадаешь. Аминь. Поэтому следующее, быстренько, я заканчиваю, 15 стих, там написано, чтобы вам быть неукоризненными и чистыми шагами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода. Заметьте следующая фраза, в котором вы сияете, как светила в мире. Слушайте, следующее, пятое, что значит жить в трепете и в страхе? Это стараться сиять везде в миру, где бы ты ни был. Что значит сиять? Принести всем, с кем ты общаешься, свет Евангелия. О том, что свет значит дать людям видеть, что есть жизнь во Христе Иисусе, есть дорога в жизни. Есть альтернатива в жизни. Рассказать людям о том, что есть лучшая жизнь. Сиять в этом мире, значит нести свет Христова. Христос есть свет этого мира. Если нет Христа, людям тяжело жить. Людям тяжело в душе. Людям тяжело за здоровьем. Людям тяжело с работой. Но в том-то и дело, что мы есть свет этого мира. Чтобы всем повсюду рассказать, что есть свет. Придите ко Христу. Вот что значит жить в трепете и в страхе. Жить для Господа. Последнее, что значит жить в страхе и в трепете. Ефесянам 4 глава. Ефесянам 4 глава, 30 стих. 30-32 стихи. Ефесянам, это перед Филиппийцам. 4 глава, 30-32 стихи. И не оскорбляйте Святого Духа Божия. Не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крик,
и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Вы слышали то, что я сейчас читал? 30 стих говорит, и не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Что это значит? Слушайте, откровение для вас, если вы это не знали. Слушайте внимательно. Каждый из нас, который принял Иисуса Христа, Бог дал Духа Святого. И это Дух Святой не просто так, ради, знамения, чтобы сказать, что я тоже имею Духа Святого. Даже если ты не говоришь на языке, если ты уже спасен, у тебя есть Дух Святой. И Духа Святого этого Бог дал каждому из нас, чтобы запечатлить нас к дню искупления. Братья и сестры, день гранда, или день шоу, кто занимается шоу-бизнес. Гранд, по-русски как называется? Гранда, или как? Великий день, я что спец? Блестация. Презентация. День презентации или день грандиозного дня будет, это все впереди. Какой бы победы мы не одержали здесь на земле, это ерунда. Придет день. День искупления. И слушайте, там, это день искупления, без Духа Святого никто из нас не дойдет. Никто без помощи Духа Святого не дойдет до дня искупления, до дня, презентации, до дня грандиозные события. Когда мы встретимся с Иисусом Христом лицо к лицу. Вот это есть день. Великий событий. День дней. Слушай, Библия говорит, 30 стих, что там написано? Не оскорбляйте, как? Не оскорбляйте Духа Святого. Дух Святой есть тот, который тебя держит. Это как твоя охрана к дню этого, чтобы тебя привести и довести тебя до Дня Христова. Но иногда мы огорчаем его. Что значит огорчать его, если мы будем держать в себе злоба, грех? То есть, если мы грешим, мы каемся и идем дальше. Но если ты сознательно, ты знаешь, что это не угодно Богу, ты сознательно это делаешь все равно, ты все равно это делаешь, поэтому мы говорим, если человек живет, он покаялся, вернулся, чтобы жить, Дух Святой просто отходит от него. Дух Святой отходит от него. А если Дух Святой отойдет от тебя, как ты дойдешь до Бога? Ты попадаешь в ад. Вы знаете, когда человек умирает, вы слушаете меня, да? Когда человек умирает, кто слышал свидетельства людей, которые клиническую смерть? Когда человек умирает, ангел какой-то приходит, да. У вас было, да? Вот, и у того тоже было, и у вас тоже было. Вы видите, когда у человека бывает клиническая смерть, ангел какой-то придет за тобой, за твою душу. Либо Святой Дух, либо ангел Божий, либо ангел сатаны. Но если ты не живешь с Богом, ангел сатаны начинает иметь претензию на твою жизнь. Когда ты умираешь, ты можешь идти полпути на небо. Ангел дьявола догонит тебя и собирает тебя туда. Только ангел Божий придет за теми, у кого есть Дух Святой, который уже сохраняет жизнь. Тогда он говорит, да, вот Дух Божий там, Святой Дух. Он будет твое сердце и собирает тебя на небо. И знаете, это мы. Поэтому написано, что мы запечатлены к дню искупления Духом Святым. Не огорчайте Духа Святого. Мы прошлое воскресенье были. Я говорю, что такое Дух Святой. Позапрошлое воскресенье тоже, как жить с Духом Святым. Живите с Духом Святым. Разговаривайте с Ним. Дружите с Ним. Не огорчайте Его. Этим самым вы войдете в Царство Небесное. Он доведет вас до конца. Давайте станем, будем молиться. Страхом совершайте свое спасение в страхе и в трепете. Давайте закроем наши глаза. Поговорим с Богом. Господь, я хочу совершить свое спасение в страхе и в трепете. Совершай свое спасение. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову, поговорим с Богом. Совершайте свое спасение в страхе, в трепете. Пожалуйста, все выходите
Давайте закроем наши глаза, поговорим с Богом. Ты один на один. Он рядом с тобой. Бог рядом с тобой. Дух Святой рядом с тобой сейчас. Открой свои духовные глаза. И посмотри на Иисуса. Скажи ему, помоги мне. Без тебя я не могу жить. И один день не могу прожить. И один час даже не могу прожить без тебя. Я нуждаюсь в тебя, Господь. Я нуждаюсь в тебя, Господь. Даже если ты не умеешь молиться, молись своими словами. Говори, просто общайся с Богом. Чтобы Он помог тебе. Чтобы Он держал тебя. Скажи Ему, дай Ему слово, что сегодняшнего дня ты хочешь в страхе и в трепете совершить свое спасение. Совершить свое спасение. Дойти до конца. Дойти до конца. Не огорчать Духа Святого, который мы запечатлены ко дню искупления. О, давайте поговорим с Ним. Поговори с Ним. Дорогой, совершай свое спасение. Совершай свое спасение. Поговори с Богом своими словами. Один на один. Один на один поговори с Ним. Молись за своих родственников, за своих близких, которые когда-то были в церкви, которые когда-то служили Богу, но отошли. Чтобы Бог помог им, чтобы Бог вернул им желание совершить это спасение. Совершить это спасение. Во имя Иисуса. Послушайте, братья и сестры. Многие начинают дистанцию. Вы видели когда-нибудь, когда люди бегут кросс или 100 километров, то есть, как называется, 100, короткие дистанции или долгие дистанции. Но не важно, марафон или короткие дистанции. Слушайте, скажите мне, пожалуйста, кто получает приз? Тот, который добежит до конца, или тот, который остановился на половине? Кто получает приз? Слушайте, то же самое в духовной жизни. Дойдет до неба и получит награду не тот, который начал, и не важно, насколько ты хорошо начал. Получит награду вечной жизни только тот, который начал, и не просто где-то половину добежит, но который дойдет, добежит до конца. Давайте скажем Господу: Господь, я хочу быть среди них. Поднимите ваши руки, повторите за мной молитву. Повторите за мной молитву. Господь, я благодарю Тебя за эту веру, за спасение, которое Ты мне подарил. Боже мой, я хочу подвязаться за свою жизнь, за свою душу, за свое спасение. Я хочу сражаться за свое спасение, чтобы никто и ничто не собрал у меня мое спасение, мое искупление. Боже, дай мне силу, дай мне благодать дойти до конца. Ибо без Тебя я ничего не могу. Только Ты производишь и хотение, и действие. То, что я живу сегодня, это благодаря Тебе. То, что я могу поднимать свою руку и ногу, это благодаря только Тебе. Я благодарю Тебя, Господь, за такую великую честь и привилегию знать это и быть благодарен Тебе за это. Но я так счастлив и так благодарен. Я не хочу больше жить ни одного дня без Тебя, без Твоего слова. Помоги мне, Господь, чтобы даже когда я падаю, я мог встать. И чтобы я мог продолжать идти за Тобою и служить Тебе в страхе и трепете. Пока я не увижу Тебя лицо к лицу. Помоги мне дойти до конца.
совершить свою дистанцию. Вере в душе, в упование во Христе. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты услышал меня, что Ты простил мне все мои грехи, и что мое хождение с Тобой укрепится с сегодняшнего дня больше и больше. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Давайте я помолюсь за вас. Господь, я уже сделал то, что Ты попросил меня делать. Я передал Твое Слово сегодня. Некоторые записали их, некоторые купят кассеты, и видео, и аудио, чтобы еще раз слышать их. Но, Господь, я прошу Тебя, что всякий, кто послушает, кто будет слышать, или еще слышать, или уже слышал это Слово, чтобы ни один из них не бросил дистанцию, чтобы ни один из них не потерял свое спасение, чтобы ни один из них не пошел в ад, чтобы ни один из них не сожалел, что они не послушались этому слову. Я прошу, чтобы Ты сохранил всех. Я прошу, чтобы Ты своей крепкой рукой держал всех нас, чтобы мы совершали свое спасение. Не просто как-то, но в страхе и в трепете служили Тебе. Святой образ жизни. И, Господь, чтобы все мы могли видеть Тебя в загробной жизни, чтобы мы дошли до Царства Небесного, чтобы мы все могли рассказать Тебе, Боже, как мы победили, как мы сражали, как мы победили, как мы могли рассказать и радоваться с Тобой там, за море, там, за жизнь, там, за гробом. Мы уверены, что мы дойдем до конца. Мы увидим Тебя, мы увидим Отца Небесного, и мы сохраним свое спасение. И наша семья тоже спасется. Не только мы. Все наши дети, родственники придут. Мы будем служить Тебе. Ты поможешь нам. Мы полагаемся на Тебя, Господь. Будь прославлен во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь.